Всем привет, на канале Саша и Кошка. Я сегодня буду играть в такую вот игру. Вы, наверное, все ее знаете. Наверное, думаете, откуда у меня вот это. Я просто заработала 350 тенге и открыла. И я хочу поскорее открыть вот этот вот это яйцо. Пожалуйста, поддержите меня лайками и подписками, чтобы я поскорее заработала монеток. Ну, пошлите. О, у нас ключик. Нам надо заработать ключик, чтобы открыть вот это. И я знаю, что там будет. Но это вам секрет. Сейчас давайте поиграем в вот такую вот игру, чтобы нам заработать еще монеток и новые подарки. Так вот надо прыгать нам. Сейчас я попрыгаю. Не, ну я думаю, что проиграю, потому что я много раз проигрываю. Ой, 70 тенге. Больше 70. Так, вот еще одна монетка. Нет, ну почему сегодня так много монеток? Еще вот монетки есть. А, кстати, еще раз я начну несколько месяцев или летом вообще я буду снимать ролик, там где я буду в отеле, в дельфинарии, буду там плавать с дельфинами, наверное, если туда вот согласятся. А еще скоро, наверное, выйдет новое видео 24 часа в машине, а машина будет у нас в паркинге, потому что на улице я всегда замерзаю. И вот, скоро выйдет, и еще скоро выйдет новое видео про рум-тур. Короче, вот у нас мои малышки. А ты да, держишь.